Да, чтобы составить портфель, вам придется подготовиться, да, и в течение 3 месяцев вы составите портфель, и если вы будете следовать всем тем методикам, алгоритмам и инструкциям, которые есть у меня в учебном пространстве, я снял много уроков на эту тему, то вам потребуется для составления портфеля примерно 1 час в день, 5 часов в неделю в течение 3 месяцев. Это будет очень спокойный, плавный и, самое главное, правильный вход. Ускорить это нельзя, потому что, допустим, технология, которую я рекомендую для покупки самих активов после выбора уже этих акций и активов, да, она предполагает растяжку этих моментов покупки во времени.